Видишь, контрольно-пропускной пункт, дрончик пролетает. Это старт его. И пошел Теткин. Так, и что мне это должно показать? Ты, ты не видишь, что это фотография с дрона? С что там пружинки, плюс-минус. Ну, конечно, дроны залетают, но... О чем мне так это FPV-дрон обычный, он больше трех километров не летит. Держать, Я тебе хочу сказать, что наши войска украинские стоят в поселке Теткина. И что российская Вторая армия мира всемогущая, все сильная, все красивая, и всех побеждающая, не может полтора года пять хат себе забрать в своей территории, в своей законной российской территории. Ядерное государство против неядерного. Вот. Что, может, это все как-то надутая а надута армия. Что что? А что ядерный статус в, этом, в этой ситуации? Даёт? Ну а для чего вообще ядерный, если, ядерное оружие если, вообще для условно чего? говоря, Вы держите там село на три улицы, десять домов. Да вот на один говорит, дом хотя бы. Статус, вот один, статус, один, один статус, ваш российский ядерный. дом. Один дом ваш российский. Почему вы не можете забрать?